Была задача сегодня победить, потому что сами знаете, как мы провели эту Лигу чемпионов, да, в принципе, и последнюю, последнюю игру в чемпионате, поэтому задача была сегодня только победить. И хочется, конечно, поблагодарить тех настоящих болельщиков, которые сегодня пришли на стадион. Вот они именно те, те настоящие болельщики, о которых много пишут и, и говорят. И сегодня мы играли именно, именно для них. Конечно, хотелось, хотелось бы выступить на, намного лучше, но... Получилось так, как получилось, и, к сожалению, мы покидаем Еврокубки, так что нужно двигаться дальше и провести еще одну игру с Шахтером на таком же уровне и уйти в отпуск и уже потом работать и что, работать для того, чтобы достичь максимума. Конечно, хотелось, хотелось за это наказать и хорошо, что мы игрой своей наказали, наказали и болельщиков, и Бешикташ. Не, они вели себя достаточно корректно и так что, ну, в принципе, на футбольном поле никаких, как вы говорите, заворушений не было. Ну, не знаю, мне тяжело судить, потому что, ну, я, я не видел повтора, и так сразу по, по горячим следам ну, тяжело что-то говорить, но, как, мне кажется, если ты даешь даешь пенальти, то зачем ставить, зачем показывать красную карточку в довольно таком, ну, как бы спорном, спорном пенальти. Наверное, да, раз победили 6-0, поэтому я думаю, что сыграли, сыграли, сегодня хорошо, и я думаю, что все ребята и тренерский штаб заслуживают похвалы именно за сегодняшнюю игру. И, конечно, слежу за статистикой, и это именно, конечно знаю. Но сегодня не важно было там играть на статистику на какую-то или это. Важно было просто победить и показать, что Динамо Киев» – это команда лиги чемпионов. Я считаю, что мы и так уважительно отнеслись к сопернику. Знаете, это можно, когда когда все получается, и на два человека больше, то можно там играть пятки, там баловаться. Но я считаю, что все ребята сегодня. Показали, что такое респект, да, не зря там на футболках пишут. И уважительно относились к сопернику, понимали, что уже мы выиграли, но никто, никто не баловался, никто не дурачился, уважали соперника и играли просто в футбол. Были моменты, старались забить. Нет, старались играть по ситуации. Понятно, что на два человека больше, поэтому нужно было просто контролировать мяч. Тем более уже ну, счет был там 3-4. Ну, я так не, не привык оценивать именно свою игру. Я считаю, что самое главное, чтобы команда побеждала. А мою игру, пожалуйста, оценивайте вы, журналисты, пожалуйста. Ну, на такой результат, конечно, тяжело, тяжело будет рассчитывать. Но это дерби, и уже уже все ребята готовятся и понимают, что не важно, насколько там очков мы отстаем в турнирной таблице, важно важно для, для себя, для болельщиков выйти и показать хорошую игру и желательно добыть положительный результат. Поэтому я вот и сказал, что сегодня на стадионе были именно настоящие болельщики, которые с Динамо не только когда да, там мы чемпионы, когда мы побеждаем, а когда сейчас да, тяжелый период у нас, да, мы там в чемпионате не, не очень хорошо играем в Лиге чемпионов, не прошли дальше. Но люди все равно, несмотря на ужасную погоду, да, пришли и поддержали нас. Поэтому огромное спасибо от лица всей команды.